Озвучены некоторые законы, которые, над которыми могут объединиться э, и комбаты, и другие депутаты из разных блоков. И в том числе это закон по Украинской войсковой организации. Э, необходимость объединения э, людей по областям для того, чтобы совместно оборонять свою землю, я озвучил еще в августе. Это было до Иловайска. Украинская войсковая организация, эту идею я проносил в несколько регионов нашей страны, в более чем, 15, более чем 14 областей, и совместно мы выработали следующие направления развития. Это прежде всего военно-патриотическое воспитание. По разным регионам есть действующие системы, которые показали локально себя очень хорошо, например, тот же Пласт, но это остается до сих пор уделом, уделом энтузиастов. Здесь очень важный вопрос, прежде всего... Вопрос оружия. Можно предусмотреть в рамках действующего законодательства выделение оружия на время тренировок, доступ к оружию в угрожаемый период. Но необходимо решать вопрос в принципе, потому что человек, который имеет дома оружие, который воспитывается, который знает культуру обращения с оружием, традиции, он на голову выше подготовлен, чем те ребята, которых сейчас забирают в армию и которые потом от испуга на блокпостах палят по своим же. Мы так потеряли несколько людей. Все, кто касался зоны ТО, знают, что эта проблема действительно существует. Проблема начальной военной подготовки. Для батальонов украинская войсковая организация может являться как раз-таки источником кадров, может являться тем подспорьем, которые будут приводить в ряды вооруженных сил уже подготовленных людей. То есть это батальонов не касается, но так как многие депутаты депутаты прошли командиры батальонов. Для них это жизненно важно, я надеюсь. И вчера на коалиционных переговорах мы пришли к пониманию со всеми тремя нашими партнерами будущими, что это приоритетный вопрос, то есть безопасность и оборона. Поднимались вопросы бюджета, но это все, конечно, хорошо, но все-таки безопасность и оборона – это приоритетно и будет рассматриваться в первую очередь. Вот так или иначе, во всех программах было что-то подобное, мы предлагаем уже готовый механизм.